Следующий конкурс — выбор лучшего ветерана выставки. Экспертизу данного конкурса проведет Юрайте Буткиенни, Литва. На ринг приглашается Аляскинский Маламут. Среднеазиатская овчарка. Шотландская овчарка. У нас 3 ветерана. Давайте поаплодируем нашим ветеранам. Пока проходит выбор лучшего ветерана выставки, мы просим подготовиться участников следующих конкурсов. Лучших юниоров и лучших представителей пород 1, 2 и 3 группы в ЦИ. Третье место — среднеазиатская овчарка. И, пожалуйста, вместе по кругу аплодисменты. И лучшим ветераном становится Аляскинский Маламут. И ваши аплодисменты. 2 место — шотландская овчарка. Поздравляем наших ветеранов, желаю вам дальнейших побед. Спасибо большое.